Всем доброго утра. У меня сегодня информация такая, знаете, с, с пылу с жару, да, с ходу, с лету. Вот. Приснилось, да, приснилось. Сон такой был, знаете, как будто бы я в Академии сновидений. Точнее, нет. Академия, Звездная Академия. Но она работает только когда человек спит. В общем, такая тема. Что значит, потому что я сплю, значит, мне доступны эти знания. Вот. Ну, я реально спал, собственно, ночью, да. И вот, значит, мне вот доступны эти знания. И какие знания? То есть, что нам там преподавал Звездный академик в Звездной Академии? Он сказал так, что имя Бога нельзя называть. Но объяснялось это так, что все в этом мире имеет имена. Ну, это такое, знаете, как бы другое прочтение слова «слово». То есть у нас понятие «слово», но в Звездной Академии объясняется, что на самом деле любое слово – это не слово, как грамматическая единица, а это имя. То есть, когда мы называем что-либо именем, это уже считается проявленным. То есть, когда оно проявляется, мы даем ему имя, все, это начинает быть проявленным. То есть, это становится частью игры, частью матрицы и частью взаимодействия. То есть, оно как будто бы теряет свою первоначальную, величественную, духовную, божественную силу. То есть, когда мы даем чему-то имя, мы как будто бы закрепляем это на холсте мироздания. Да, если я слишком сложно, простите меня. И вот отсюда как бы дальше пошел разворот мыслей, разворот событий, что почему имя Бога нельзя называть. Потому что то, что имеет имя, оно уже не Бог. Но множеством имен, сквозь множество имен, то есть организуя имена в определенную систему, то есть складывая, так скажем, систему имен, в этой системе имен вы можете увидеть Бога. Вот такой был урок. И еще даже была такая аналогия проложена, да, что вот знаете 3D-картинка, то есть вот в детстве нам показывали 3D-картинки, да, то есть когда у тебя абракадабра нарисована, вот перед тобой абракадабра, но если ты эту абракадабру разглядываешь определенным образом, то есть фокусируешь зрение, отводишь там на, не помню, 20 сантиметров, расфокусируешь, и у тебя из этой абракадабры начинает вот так вот вылазить такой 3D-объект, да, какой-то очень четкий, объемный объект. Ты начинаешь его видеть. То есть ты начинаешь видеть то, чего нет. И вот нам как бы с этой позиции объясняли, что то, что имеет имя, оно уже не божественное, оно уже воплощенное, приземленное, то есть оно уже, можно сказать, людское. Но видя множество имен, то есть если тебе удается объединить это множество имен в некую концепцию, в некую систему, то вот в этом, ну не обязательно, но иногда ты увидишь Бога и Божественное. Да? И поэтому суть, наверное, сводится к тому, что когда с вами что-то происходит, вы можете видеть это как набор каких-то терминов, набор каких-то событий, набор каких-то дат и даже сумм. То есть вы можете это видеть просто как пазлы матрицы, да, как кусочки мироздания, как кусочки чего-то там. Но если вы подниметесь чуть выше и попробуете все эти кусочки рассмотреть как
единую систему как единое происшествие, как нечто более сложное, более мощное, что давлеет над вами, или что вам помогает, или что всегда незримо рядом с вами, да, то вот в этом как бы незримом вы можете увидеть Бога. Но и опять-таки, если вы этому незримому даете имя, оно тут же перестает быть божественным, и вы тут же теряете вот это понимание высшего. Ну, вот такой был урок. Может быть, кому-то это будет полезно, и кому-то это поможет. У меня, естественно, родилась куча инсайтов, естественно, родилось очень мощное понимание смысла жизни и смысла того, что происходит и со мной, и с другими людьми. Ну и однажды может быть такое, чего вообще не может быть.